Там ответ! Рехнулся, старый! Не боишься божьей кары? Поумерь свой барский вкус! Чай амбар-то вовсе пуст! Дед задумался! Эх, да, не густо! Ой-ой-ой, чай впрямь в амбаре пусто! И кричит оттуда громко: «Будь здоров! Грызи морковку!» Ну, заяц ухо почесал, да к березкам побежал. Колобок на дно свалился, меж ракушек покосился. И собрались живо тут рыбки с лайками вокруг. Он эту залезку быстро хватит, и его уж не видать. Волк слюну сглотнул уныло. А что уж было, то и всплыло. Снова заступил в дозор грозный местный рыбнадзор. Без когтей и без клыков. Колобок в ответ хохочет. Ишь ты страшный, что лопочет. Ты где, колобок, чё налевок? Мам-мам-мам-мам-мам-мам-мам. Ну, спасибо. Столько лет питаюсь рыбой.
белый. Но дед крест нельзя, сладкий тортик есть нельзя. Вот так, как я сейчас бы съела на китный тортик белый. Но дед крест нельзя, сладкий тортик есть нельзя. Смотрите, по зеленой травке колобок катится к лавке. Скок по скок, да в первый ряд, и кружится, как снаряд. Ай, ай, румяный, ай, хорош. Ой, а на тортик как похож. Так и съела б, право слово, коль не потолстела б снова. Кто ты? Сладкий пирожок. Потанцуй со мной, дружок. Колобок в ответ хохочет. А! Ишь, что рыжий лопочет. Ты гляди, колобок припечен на левый бок. Колобок я колобок, припечен на левый бок. По амбару я скребен, по сусекам я метен. Я от бабушки ушел.